Ассаламу алейкум. На данном автомобиле уже завершаем работу. Зашумили двери, полностью обработали, заантикорили. Низа у нас обработанные, где влага собирается. В принципе, вот покажи, что как сделано здесь. Полностью зашумлено. Дверные карты тоже провели работу антискрипа. Где какие клипсы слабые будем менять. Дальше тоже будем показывать. Здесь вот, альхамдулилля, все готово у нас. И обработано антикурено внизу. Вот так, наверное, лучше видно. Да. Все, выключай.